Молитва о родителях на каждый день. Господи и Боже мой Иисусе Христе, услыши молитву мою о родителях моих. Даруй им единомыслие и любовь во все дни жизни их. Укрепи тела их во здравии, да послужат тебе делами милости и евангельского добра. Научи мя всегда быть и послушным родительскому слову. Избави мя от лицемерия и лукавства в обращении с ними, и не лиши нас всех оправдания на страшном суде Твоем. Аминь.